На відміну від Івана, эта девчина надзвичайно переймається за свой результат на нашем шоу. Привет, меня зовут Лида, я из города Винница. Я пришла на проект, чтобы вновь вернуться в танцевальную жизнь. Вже пять лет в не выходила на сцену. Всю себя дівчина присвятила просветила выкладанию. Дети, здравствуйте. Поклон и шаг раз. Два. Я начала преподавать 16 лет, потому что... По натуре человек я очень самостоятельный и всегда стремлюсь к независимости. Опыта не было абсолютно никакого. Сейчас, к счастью, уже за пять лет работы могу сказать, что у меня довольно-таки хорошо получается находить общее с детьми. Она добра, а так когда бывает тоже такая смешна, классно. Гордимся то, что мы ее ученики. Она нам почти как мама. Ліду настолько захопило выкладание, что она совсем забыла про власную танцевальную карьеру. Девчина долго вагалася а все ж таки вырешила повернуться на сцену. Конечно, буду скучать за, за детьми, за преподаванием непосредственно, но я хочу еще пожить как танцор. Очень хочу. Хочу, чтобы мои дети, видели меня на сцене, мною могли гордиться. И я понимаю, что грязь лицом, но просто упасть я не имею права. Я хочу только две фразы вам сказать. Вы очень выразительный исполнитель. Спасибо. И второе, если ваши дети, ученики, будут смотреть вас в телевизоре, то я думаю, они будут вами гордиться. Спасибо огромное. Мне кажется, что вы уже как танцовница стались, и вы очень хорошо выглядите, и хорошо танцуете. Лидочка, настоящая артистка, уже готовая. Нам такие нужны. <laughs> Лид. А как вы смотрите на то, чтобы это через месяц взять и махнуть со мной Ялту? Большое <плеводие> <плеводие> спасибо, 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 я буду очень стараться. Спасибо большое. Хорошая девочка, еду. <плеводие> Елка! Мне кажется, мы можем Ведущие. Ведущий вітает у вас. Спасибо вам про Все, я иду готовить. Ялте.